Раз, раз. Уважаемый товарищ, выходите сюда на уровень нашей связи. Она, а не народ Украины, диктует президенту, парламенту и правительству, как нам с вами жить. Меморандум по сотрудничеству Украины с Международным валютным фондом, по сути является актом о сдаче государственного суверенитета Украины международному спекулятивному капиталу. И протеста против сотрудничества Украины с Международным валютным фондом объявляется открытым. Значит, внешняя задолженность, по всем видам внешней задолженности Украина имеет 117 миллиардов зелени. Из них 3,4 миллиардов зелень перед МВФ. Э, задолженность вот эта вот, 117 миллиардов, возникла не сегодня и даже не вчера. А ну, во-первых, надо наварить бабло процентами, получить прибыль. А во-вторых, надо решить геополитические, геостратегические задачи. Режимов и безответственность их лидеров, которые беспокоятся прежде всего о собственном доходе, о собственной власти, о собственном президенте и больше ничего. И вот здесь Илья Михаил Николаевич упоминал, что примеры некоторых стран. Приватизация основных стратегических отраслей экономики Украины. В данном случае стоит вопрос о приватизации железных дорог. Уже до этого дошли. И это требование записано в меморандуме. Теперь следующий момент. Об использовании этих денежных средств. Деньги вообще-то и не поступают в Украину. Взял 5-15 миллиардов, тут же государство бумаги подписывает, и эти деньги там и остаются. Это стоимость кредита годовая, это процентные ставки, то есть одна треть взятого кредита не пересекает украинские границы, она остается там. Остальные опускаются на укрепление банковской системы, а рассчитываться за эти кредиты приходится из бюджета. Деньги изымаются у народа, голодные и бедные становится еще голоднее и беднее, превращается в нищих. Международный валютный фонд пославил, поставил Украине условия выдачи очередного транша. Должно быть разворовано не больше половины. Мы же знаем, туда предыдущие транши шли на оздоровление банков, банковской системы. Отношения с этим альянсом навязывающим свой диктат народа Украины. Второе. Уволить с вице-премьера, премьер-министра Украины, ставленника Международного валютного фонда Египта Сергея Леонидовича Третье. Отозвать рассмотрение во втором чтении проект закона 9127 о выполнении судебных решений Украины разработанного под диктовку Международного валютного фонда. Четвертое. Вести самостоятельную политику в сфере цены и тарифа образования с учетом степени социального обеспечения граждан Украины. Кто за то, чтобы принять резолюцию, прошу опустить. Против? Воздержавшихся? Нет. Спасибо. Товарищи. На этом мы, наверное, и будем заканчивать наши мероприятие. Мы отправляем документы, местная власть нас увидела, СБУ у нас поприсутствовала здесь, послушала, они доложат вверх о проведенном мероприятии. Так всю жизнь коммунисты против капитала, у нас успели с реаналом. Почему? почему? Что такое? Почему? Вы подсессию смотрели, как Я да. смотрю, все да. что коммунисты против. Сказал, Смест. «Смест. Сказать, давайте налоги платить, чтобы на баланс, на вертолет, на самолеты, а вот на замке. Право, Кому Коммунисты против? Да, не против. Нет! нет, Против. не Я не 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 Почему против? Товарищи, начинаем драку. Достаньте. ну если он не опал, вот там... Зачем попусту кричать? Надо драться.